Если честно, я довольно удивлен, что ролик, на который я сильно не рассчитывал, набрал такое огромное количество просмотров, а тем более лайков и комментариев. Этот ролик стал вторым по числу вообще всей активности, и у меня популярнее только ролик, где я разгонял герцовку. В этом же ролике, где я рассказывал историю компании Opera Software, я в конце сказал, что сделаю расследование и ролик про Opera GX. Почти все комментарии про то, что у меня набралось 200 лайков и что уже пора выпускать как бы видео. Я настолько не был готов к тому, что мне сразу же после выхода первого видео нужно будет выпускать второе, что я абсолютно не подготовил план для ролика. Изначально я собирался просто записать свое мнение о браузере Opera GX и попробовать ним попользоваться. А так как вся информация касаемо того, что делает Opera Software на данный момент уже присутствует в первом видео, получается, что я это и сделаю. А если вы не видели это видео, то советую глянуть. Я действительно установил себе на свой ноутбук Opera GX и решил пройти по-нормальному первоначальную настройку. Но и тут у меня произошло недопонимание. На третьем вопросе, где мне предлагают установить браузер по умолчанию, у меня нет пункта «Я не хочу этого делать». И здесь есть только кнопка «Продолжить». Поэтому я просто закрыл вкладку и очередной раз удивился от того, что на главной странице, которую видит пользователь каждый раз, когда использует браузер, поисковой системой является Яндекс, который нельзя никак убрать в настройках. Я копался буквально минут 10 и пересмотрел все пункты, искал даже по запросу поиск. Неужели в геймерском браузере на полном серьезе нельзя менять такую элементарную вещь? Я искал гайды на ютубе, как это делать, и оказывается, чтобы поменять поиск на главной странице геймерского браузера, нужно лезть в его файлы, заходить и редактировать какой-то текстовик, и там менять две буквы региона, чтобы Яндекс дальше остался, но зато был выбор Гугла. Браво, Opera, просто превосходная проработка мелочей. Зато на главной странице есть погода, реклама 4 каких-то игр, какие-то 4 плюса, реклама Букинга, какой-то Enebe, eBay и, что хотя бы похвально, Humble Bundle. Меня поразили настройки этого браузера, потому что я не понимал, где что находится, хотя использовал просто уйму разных программ. Слева имеются 4 вкладки, которые толком вкладками не являются. Как оказалось, они просто прокручивают до нужного момента на одной и той же странице. И меня это сначала немного запутало. Если привести в пример браузер WaterFox, который я использую, когда ты в настройках выбираешь вкладку «Поиск», то у тебя кроме настроек поиска ничего больше не будет. Разве не так должно быть? Потом я заметил кучу всяких разных звуков на какие-либо действия в браузере, и мне вот интересно узнать ваше мнение в комментариях. Вам это вообще когда-нибудь пригодилось? Здесь куча каких-то интеграций с магазинами, новостями игр от Opera, и меня, если честно, это немного бесит. Хоть браузер и сделан для геймеров от геймеров, но для этой страницы выделена отдельная кнопка среди вкладок. Меня такие мелочи бесят. Эта кнопка абсолютно не нужна, и для того, чтобы скрыть ее, нужно лезть в настройки, хотя можно было бы сделать эту функцию по умолчанию. С первых минут использования браузера мне стало понятно, что его создавали как будто с повесткой «Не смотри интернет, а покупай игры и иди играй». Я хотел провести тест и просто зайти на YouTube и очень сильно пожалел, что включил функцию темной темы на всех сайтах. Я сначала не понял даже в чем проблема и подумал, что это проблема с YouTube. Но оказалось, что такой отвал устроила функция в параметрах. И если она не способна работать с самой посещаемой страницей в мире, то я не могу понять, зачем вообще эта функция нужна. У меня без каких-либо ограничений на процессор и оперативную память браузер начал лагать. Я несколько секунд не мог нормально даже нажать на паузу, а это всего лишь 1080p. Потом я поставил стандартные ограничения, и Opera их стабильно превышала в 2 раза. Может быть, оно должно так работать, но даже WaterFox, который основан на Firefox, потребляет в разы меньше без каких-либо ограничений. С кучей расширений, которыми я пользуюсь, WaterFox потребляет около 350 мегабайт оперативной памяти. С этой же кучей расширений мой основной браузер в YouTube потребляет столько же ресурсов, сколько и Opera GX. Но, правда, по потреблению видеокарты, конечно, побольше, чем Opera. Если же перестать давать фору и выключить все расширения и включить 4К качество, браузер все равно потребляет на колоссальных полгигабайта узлу меньше. А потребление процессора иногда даже падает до 6%, а иногда даже до 2%. Так что лично я теперь на все 100% сомневаюсь, что именно Opera GX с кучей лишней интеграции, которые потребляют ресурсы процессора, это игровой браузер. Ведь по сути, когда ты открываешь игру, у тебя браузер, если ты его не закрываешь, не должен потреблять много УЗУ. Но Opera GX даже в простое проигрывает совершенно обычному WaterFox, который себя вообще никак не позиционирует для каких-то определенных задач. Когда я собирался сделать прям серьезное сравнение этих двух браузеров лицом к лицу, у меня в Opera GX просто перестал работать YouTube. И при этом он потреблял намного больше, чем WaterFox, который проигрывал видео в 4К 60 FPS в качестве. Я ждал, и он только через время начал проигрывать видео.
Заметно, что оба браузера почти одинаково потребляют УЗУ, но все-таки есть похвальный момент. Opera во время просмотра видео потребляет на 5-6% меньше процессора и на процентов так 10 меньше видеокарты. А все потому, что я подключал абсолютно все свистоперделки, и для этого надо перелопатить полностью все настройки браузера. В общем, потребление этого браузера крайне странно работает. Как бы я ни старался все настроить, я все равно крайне скептически отношусь к этому браузеру. Ограничение ничего на практике не делает, а иногда может быть даже хуже. Мусорная кастомизация и дизайн, навязывание Яндекса, который у нас даже не работает, не особо населенный магазин расширений, ну и просто как обычно испорченная репутация. Все эти пункты мне не дают нормально воспринимать этот браузер. Если после недавнего или этого ролика задумываетесь о переходе на другой браузер, то я, конечно же, посоветую WaterFox. Он основан на Mozilla Firefox, но употребляет раз в 6 меньше памяти. В принципе, вы это могли увидеть по ходу ролика. Также здесь намного больше расширений, и в отличие от Firefox, красивее дизайн и более гибкая кастомизация внешнего вида. Что ж, получилось не расследование, а небольшой от меня, по моему мнению, обзор на Opera GX. Так что для полной картины советую посмотреть первое видео, если вы его еще не смотрели. Всем огромнейшее спасибо за активность и спасибо за просмотр. Если вам понравилось видео, можете поставить лайк и подписаться на канал. Желаю всем удачи и до скорой встречи.